А что нет? Сразу угадаем. Шары, бусы и игрушки. Вешаем на елку? Да. Пирожки, компоты, сушки. Нет. Серпантин и мишуру. Мишуру вешаем? Нет. Мишуру не вешаете уже, не можно? А раньше вешали. Мишурой тоже можно украшать елку. Это такие гирляндочки. Красивые, яркие. тоже. А коньки, лыжи и игру вешаете на елку? Коньки вешаете на елку? Нет. Нет, конечно, они не поместятся. Они- А гирлянду разноцветную? Да. Да. А снежинки светлые? Да. Может быть, вырезаете, да, из бумаги? Молодцы, вы все правильно угадали. Я обязательно расскажу Деду Морозу, какие вы хорошие помощники. Вы все знаете. А сейчас давайте приступим к изготовлению нашей новогодней или рождественской игрушки, которую вы сделаете и дома повесите на елочку. Правда?